Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Украинская сторона сделает все возможное, чтобы освободить офицера Надежду Савченко, вывезенную в Россию. Об этом заявил министр иностранных дел Павел Климкин. По его словам, наш консул уже находится в Воронеже и сегодня должен встретиться с Надеждой Савченко. Павел Климкин сообщил, что относительно летчицы говорил с главой российского МИДа Сергеем Лавровым. Украинская сторона не доверяет адвокату Савченко, которого ей предоставило российское государство, и поэтому будет искать другого, отметил глава отечественного МИДа. Сегодня в Воронежский облсуд по результатам рассмотрения рассмотрение апелляционной жалобы защиты Савченко в закрытом режиме принял решение оставить ее под стражей до 30 августа. Сейчас украинская летчица находится в Воронежском изоляторе. Конечно, там выделен государственный адвокат, но мы ему не доверяем. Мы уже ищем сейчас соответствующего уровня российского адвоката, который известен тем, что помогает в таких случаях. Судебное производство проходит в закрытом режиме по скайпу. Так не должно быть. Напомню, Надежда Савченко принимала участие в антитеррористической операции, как доброволец и попала в плен к боевикам возле города Счастья под Луганском в середине июня. В России ей инкриминируют убийство журналистов. Как заявили в Следственном комитете Российской Федерации, украинский офицер-летчик якобы попала на территорию их страны под видом беженки и при проверке документов была задержана для установления личности. Президент Украины Петр Порошенко поручил Генпрокуратуре, МИДу и Минюсту сделать все возможное для скорейшего освобождения Надежды. Надежды Савченко. Похищением Надежды Савченко Россия доказала свою связь с террористами на Донбассе. Об этом заявила помощник госсекретаря США Виктория Нуланд во время слушаний в Сенате на тему ситуации в Украине, которые состоялись накануне. При этом она подчеркнула, дело Надежды Савченко – это очевидное нарушение международного права и прав человека. Россия снова нарушила воздушное пространство Украины. Об этом сообщил пресс-секретарь информцентра СНБУ Андрей Лысенко. На нашей территории пограничники зафиксировали шесть вертолетов Российской Федерации, которые впоследствии вернулись назад. Лысенко утверждает, что откровенные провокации на границе продолжаются. По его словам, после тщательной проверки района были обнаружены подготовленные минометные позиции и предметы военной амуниции. Ситуация в зоне проведения антитеррористической операции остается напряженной. Наиболее нестабильная обстановка в районе населенных пунктов Донецка, Горловки, Луганска, Антрацита и Северодонецка. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук на своей странице в Фейсбуке. По его словам, боевики отступая минируют дороги, дома и мосты. Так, вблизи населенного пункта Червоная Заря Донецкой области на фугасе подорвался БТР сил АТО. Пятеро украинских военных получили ранения. В этом же районе подорвалась и боевая машина пехоты, в результате чего двое солдат погибли, шестеро ранены. Кроме того, террористы осуществили минометный обстрел пункта пропуска Должанский. Также против украинских бойцов работали снайперы российских наемников. Пятеро наших военнослужащих ранены. Террористы также в районе Муратова Луганской области обстреляли украинских военных из пулемета, который был установлен на машине «Урал». Об этом сообщают в пресс-центре АТО. В ходе боя один военнослужащий погиб и трое получили ранения. Боевики открыли огонь и по блокпосту в районе Соболевки Донецкой области. Жертв среди наших силовиков нет. Кроме того, в районе Северска Донецкой области произошла перестрелка украинских пехотинцев с банформированиями, вследствие чего были ранены двое солдат и поврежден один танк. Террористы также продолжают обстреливать блокпосты Силату и жилые кварталы в Северодонецке Луганской области. Славянская возвращается к мирной жизни. В городе уже выплачивают пенсии и различные социальные пособия. Частично налажены энерго... энергоснабжение и водоснабжение. Продолжается планомерная работа по восстановлению транспортной системы. Как Славянская возвращается к мирной жизни в сюжете Эмилии Денежной. Пенсионеры в Славянске получили первые выплаты, пока главным образом на карточке. Об этом сообщила во время визита в Славянск Ирина Геращенко, уполномоченный президента по вопросам урегулирования ситуации на востоке страны. А почтальоны уже разносят пенсии по домам жителей. Есть в городе и свет. В центре населенного пункта, в исполкоме, в здании СБУ, на хлебзаводе, в двух городских больницах и некоторых микрорайонах. В Славянск продолжают завозить гуманитарную помощь. Это продукты питания, вода и вещи первой необходимости. Но больше всего люди радуются просто тому, что стрельба наконец-то прекратилась, и боевики покинули город. Но спокойно. Никто не стреляет, никто никого не пугает. Однако напоминания о террористах здесь повсюду. Это и мины, и снаряды. Работы у саперов славянские еще предостаточно. Мин здесь много осталось и для саперов, и для пиротехников. Очень много работы, не знаю, может на месяц, может на два. Работают не покладая рук и ремонтные бригады. Они прибыли в Славянск в первые дни после его освобождения. Сейчас налаживают водоснабжение. Для этого нужны буквально считанные дни. Дальше по поручению президента будут восстанавливать жилой фонд города, чтобы люди могли вернуться в свои дома как можно раньше, а дети осенью пойти в школу. Еще в ближайшие дни в Славянск доставят жизненно необходимые лекарства. Прежде всего инсулин. Ирина Геращенко отметила, что медикаментов в Славянске катастрофически не хватает, но обещает решить... Этот вопрос безотлагательно. Ситуацию в славянске мониторят представители ОБСЕ объективно оценивают сложности, с которыми столкнулись граждане, и анализируют, чем можно им помочь. Прежде всего мы должны выяснить, какая здесь ситуация, что здесь происходит. Одна из наших задач как представителей ОБСЕ ⁇ ходить повсюду, общаться с людьми, спрашивать, как им живется, как обстоят дела с электричеством, снабжением, питанием, здравоохранением, безопасностью, правоохранительными органами и так далее. Потом обо всех фактах мы проинформируем 57 стран-членов ОБСЕ. Мы не представляем одну сторону или вторую. Мы сторона независимая. Жители Славянска постепенно возвращаются к мирной жизни и надеются, что уже в ближайшее время их город снова отстроится. И в этом им помогут как украинские власти, так и иностранные инвесторы. Дарья Антонова, Эмилия Денежная, БТБ. Если в Славянске и Краматорске освобожденных от террористов пенсии уже выплачиваются, то в Снежном Донецкой области, а также в Красном Луче и Станично-Луганском районе Луганской области соцвыплаты не проводятся из-за нестабильной ситуации. Об этом сообщили в Минсоцполитике. Однако во всех других регионах пенсии и социальные пособия выплачиваются своевременно. Почтовые отделения обеспечены для этого средствами включительно по 11 июля, банковские учреждения по 10. И, как заявили в ведомстве, для того, чтобы произвести пенсионные выплаты в июле, уже направили 8 миллиардов 100 миллионов гривен. Украина должна стать лидером на мировом рынке продовольствия. Об этом заявил премьер-министр Арсений Оценюк. Глава правительства подчеркнул, что Украина занимает первое место в Европе по сельскохозяйственному потенциалу. В десятилетней перспективе наше государство может утроить объемы производства сельгоспродукции, отметил Арсений Оценюк. По его словам, Украина ведет переговоры со сторонами Запада по вопросу инвестиций в агропромышленные комплексы и обеспечения его техникой. В первую очередь страна заинтересована в сотрудничестве с Соединенными Штатами. Также следует Рассматривать рынки Ближнего Востока, Африки и Китая. Ведь оборот с Россией сократился на треть, пояснил премьер-министр. Миссия Международного валютного фонда в Украине продолжит свою работу до конца недели. Об этом сообщает пресс-служба Министерства финансов. По информации ведомства, конструктивный диалог между делегацией МВФ и членами украинского правительства продолжается. Напомню, вчера на заседании Кабмина премьер-министр Арсений Асенюк отметил, что речь идет о получении второго транша МВФ на общую сумму полтора миллиарда долларов для стабилизации экономической ситуации в стране. Более тысячи отделений украинских банков в Крыму оказались в оккупации. У некоторых финучреждений на аннексированном полуострове осталось до 20% активов. Речь идет не только о кредитных портфелях, но и о недвижимости. Кроме того, перед банками возникла проблема функционирования счетов и возможности расчетов в рублях, не нарушая при этом закон. На заседании профильного комитета независимой ассоциации банков Украины, где финансисты обсуждали эту проблему, побывала и наша съемочная группа. Активы в Крыму банкиры потерянными не считают, однако работать с ними дальше весьма трудно. На временно оккупированной территории возникают проблемы с формированием резервов. Большинство заемщиков готовы исправно платить по кредитам. Но перечислить эти платежи, равно как и проверить залог, практически невозможно. Я думаю, что к концу года точно все банки столкнутся с существенным доформированием резервов не по признаку просрочки, а по признакам отсутствия залога и отсутствие справок о доходах. До недавнего времени на территории полуострова функционировало более тысячи отделений, теперь почти все закрыты. На территории Крыма работали практически все, без исключения украинские банки и государственные в том числе. Сегодня есть одни из главных вопросов и проблем, это как осуществлять сбор такой задолженности. Один из выходов из ситуации – крымские активы продать. Каждый бы из нас мог правильно оценить, стоимость справедливого своего портфеля, от справедливые убытки, продать и забыть. В части инициации вопроса о продаже портфелей в Крыму одним пулом без регистрации в Национальном банке для того, чтобы можно было эту проблему решить вообще в целом. Но с таким вариантом согласны не все. Звучат мнения, что реализовать крымские активы по справедливой стоимости не удастся. Покупатели знают о связанных руках украинских банков и цену предложат невыгодную. Вместо этого, считает банкир Вячеслав Витченко, необходимо внести изменения в ряд постановлений регулятора. Разрешить принимать рубль и гривну не только как расчеты по внешнеэкономическим контрактам, но также и разрешить принимать рубль и гривну в погашение кредитов, ранее выданных украинскими банками. В НАБУ уверены, необходимо все предложения от банков собрать, консолидировать и вынести на рассмотрение парламентариев. На подготовку таких предложений у банкиров месяц. Ведь в середине августа депутаты во втором чтении рассмотрят закон о создании свободной экономической зоны в Крыму. Для финучреждений это шанс быть услышанными и законным образом минимизировать потери от оккупации. Юлия Михайлова, Алексей Ремнев, БТБ. И пока на этом все. Еще увидимся. До встречи.